Мне кажется порой, что солдаты с кровавых, не пришедшие полей, не в зиму эту полегли когда-то, а превратились в белых журавли. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. И потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса. Сегодня при вечерней порой я вижу, как с ума не журавли летят своим определенным строем, как по полям людьми они брели. Они летят, свершают путь свой длинный и выкликают чьи-то имена. И потому лиц кличет журавлину от века речь аварская со дна. Летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня. И в том строю есть промежуток мало, быть может, это место для меня. Настанет день, и журавлина стая, я поплыву в такой росте земле. Из-под небес по птичьи окликая, всех ласково оставил на земле.